Так начинается каждое утро понедельника для учащихся 20-й Назрановской школы. В коридоре проходит линейка под звуки гимна, а далее все расходятся по кабинетам. Первый урок начинается с разговора о важном. Каждый раз здесь обсуждается новая тема. Например, сегодня дети говорят о родине. Это место, где мы родились, еще где мы проживаем, где выросли, да? В этой школе это только второй урок разговора о важном. Новое учреждение открылось 1 сентября, поэтому дети только начинают привыкать к учителям и одноклассникам. Хамзату Бачалову это дается легко. Мальчик уже нашел себе друзей и в школе ощущает себя комфортно, поэтому запоминать подобные уроки ему несложно. Как и сегодня, он смог узнать для себя много нового о родном крае. Мне сегодня очень понравилось сидеть на уроке, я узнал очень многое для себя сегодня. У нас очень много рек, озер, много красивых мест. Узнать эту и другую информацию в новом формате школьникам удалось благодаря национальному проекту образования. Именно по нему началось строительство 20-й школы на 720 мест в 2020 году. А уже сегодня ученики получают знания в максимальном комфорте. Здесь обучаются более 600 детей из разных городов и сел Ингушетии. Есть учащиеся, которые перешли с Троицкой, с Карабулака. Есть также с Малгобека, которые переехали, родители перевели к нам детей своих. Переводят в эту школу детей не зря. Обучение проходит на высшем уровне. Всего в школе 34 кабинета, 14 из которых отведены для младших классов, а другие для среднего и старшего звеньев. Каждый класс оснащен современной техникой. Это необходимо для более точного понимания предмета. Так, например, в кабинете химии, помимо раковин и кранов на ученических партах, есть и лаборантская, где хранится все, что нужно для проведения изучения химических свойств. Для работы в лаборатории нам требуется различная посуда, химическая посуда, то есть колбы, плоскодонная колба, также круглодонная колба, есть пипет для размещения химического состава реакции. Также у нас имеется чашка пепеля. Помимо этого, в учебном заведении есть библиотека с художественной литературой, научно-техническими книгами, также большой актовый зал с системой звукового оборудования. Здесь поместится более 100 человек. По размеру не отстает и спортивный зал. Проводить время тут ученикам доставляет особое удовольствие, тем более инвентарь это позволяет. Болбеш инвентарь сандуққа аттады. Ош спортзалыш, сравнивать я школы, спортзалыш сани. Чого дук инвентарь. Едик удобство хаятун. Ар стадионыш, летний стадионыш. Чого на спортзале болбеш атту. После активного занятия спортом нужно подкрепиться. Это ученики могут сделать в уютной столовой. Ровно в 10:30 здесь заполняются все столы. Сегодня в меню манная каша. Мне в столовой нравится то, что здесь яблоки дают, масло есть и какао дают. И каши разные бывают. Меня все устраивает в столовой. Нам кашу, гречку дают, много чего, яблоки, какао, печенье. Очень вкусно готовят, и вкусная еда, ели рис, молочный. Просторные светлые коридоры и широкие лестничные пролеты. В школе предусмотрели также 2 лифта. Они оборудованы для удобного перемещения учеников с ограниченными возможностями здоровья. Строительство этой школы я была назначена исполняющим обязанности. И благо наш подрядчик выполнял все наши пожелания. Хочется поблагодарить его за это, конечно же, Лидспецстрой. Все наши пожелания учитывались, все оформление, цвета мы выбирали сами, и подрядчик помогал нам в этом. В школе ученики могут не только получать знания, но и обучиться навыкам шитья или же готовки. Для этого здесь есть специальные кабинеты, где есть рабочие столы, швейные машины. Кабинет кулинарии также обустроен кухонной мебелью и посудой.
Здесь девочки могут развивать свои кулинарные способности. Особенно этому рады ученицы 9 класса. От школы они до сих пор под впечатлением, ведь здесь есть абсолютно все для полноценного развития. Девочки признаются, обучение доставляет одно удовольствие. Здесь весьма много возможностей для всех учеников этой школы. Такие как, например, есть кабинет по обработке тканей, есть кабинет для готовки, то есть для предмета технологий. Также учителя здесь очень хорошие, профессионалы просто своего дела. Эта школа мне очень нравится тем, что она большая. Также в этой школе есть множество развлечений для детей помладше. Особое внимание уделили и школьному двору. Здесь, помимо спортивной, есть и игровая площадка, совсем необходимым для активного отдыха после занятий. Детские тренажеры, качели, горки, также скамейки и лавочки. В общем, их обеспечили всеми удобствами. Помимо этого учебного учреждения с 1 сентября в регионе начали функционировать еще 13 новых школ. Их также возвели в рамках нацпроекта образования. Благодаря таким объектам качество образования в регионе с каждым годом выходит на новый уровень. Малика Измайлова, Асхаб Белакиев, Новости 24.